Привет. Сегодня мы начнем разговаривать о регрессии. Регрессию понимают как путешествие в прошлое жизни. Однако у этого путешествия непременно должна быть цель. И в регрессию ходят не для того, чтобы понять, кем я был в прошлой жизни, конечно же, царем, королем, Коперником, Екатериной II, Колумбом, само собой разумеется. Нет, это путешествие направлено на то, чтобы избавить человека от какого-то переживания, которое мешает ему жить, которая влияет на его здоровье, которая провоцирует какие-то ситуации в жизни, которые могут постоянно приводить его к какой-то опасности и так далее. Я начну с примера. Так будет лучше. Однажды ко мне обратилась женщина, она лет 10 болела без конца ангиной, трахеитом, ларингитом, бронхитом и прочими болезнями, из-за которых она совершенно не могла говорить и постоянно чувствовала себя слабой и несчастной. Она ездила и в санатории, она лечилась, она перепробовала все, что только можно. Наступало улучшение, а после все возвращалось на круги своя. Я ей предложила регрессию. Во время регрессии мы вычленили это чувство, которое ей мешает и которое давит ей на горло. Она вспомнила ситуацию, когда она носила ребенка, она жила в доме мужа. Но семья была плохая. Был день, когда она была в ванной, и кто-то из родственников мужа в это время зло постучал ногой в дверь. Она очень испугалась. И вот это вот чувство какое-то испуга, беспомощности, растерянности спровоцировало у нее вот эти постоянные болезни горла, дыхательной системы. Нужно сказать, что когда мы говорим о регрессии, нужно забыть о логических связях. Потому что часто очень несвязанные какие-то ситуации и переживания могут проявляться как связанные вещи. Этот испуг вызвал у нее болезни. И это не было каким-то удушением или чем-то вроде того. Это был просто страх. Мы с ней нашли этот источник. После мы отсмотрели, где это чувство проявлялось в этой жизни. После внутриутробный период, 9, 8, 7 и так далее месяцы. А после нам пришлось спуститься и в прошлые жизни. Я в других видео расскажу, как подробно это делать. Сегодня я хочу рассказать о сути происходящего. Зачем? А потом мы поговорим, как. И когда мы спустились в прошлые жизни, она увидела очень страшную ситуацию. Она вела автомобиль, а на заднем сидении машины сидел недавно умерший человек. Она куда-то везла его и боялась оглянуться. И то ли на повороте, то ли на кочке голова этого сидящего мертвеца откинулась и ударилась о стенку машины. И вот этот стук вызывал похожее чувство, с которым она столкнулась в этой жизни. Потерянность, беспомощность и того, что все окончено. И когда мы проработали эту ситуацию и в прошлой жизни, и в некоторых других, мы вернули ее в эту жизнь, успокоили, она, прочувствовав все это, перестала болеть. И я скажу, когда пациент наконец-то проработал это застрявшее сложное чувство, когда нашел его источник, рассмотрел его с разных сторон и, возможно, развязал какой-то кармический узел, получил необходимый ему урок, Вселенная перестает ему напоминать о произошедшем. Наступает исцеление, как психологическое, так часто и физическое. После той терапии женщина перестала болеть. А что самое интересное, часто после выздоровления люди вообще перестают об этом вспоминать. Выздоровление наступает, когда человек чувствует, что ему это больше не интересно. Вот так. В следующий раз я расскажу подробнее. А пока до свидания.